Всем здравствуйте, приветствую на канале, с вами Любовь, благодарю за вашу обратную связь. А сегодня мы смотрим тему «Смертушка пришла». Кому в дом пришла смертушка? Кому в дом пришла смертушка? Так, 3 варианта. Угу. Сюда так идет. Так. Ух ты. Сама аж карта выскочила. И вот эту еще колоду возьмем. Так, 3 варианта. Выбирайте. Так, а мы будем смотреть. Так, 3, 2. Первый вариант. За кем смертушка пришла? А тут уже правосудие пришло к рыцарю кубков. Эгоизм проявлял. Ну, тут шутник. Тут как шутничок такой в водовороте. Обнуленный шутник. Любовь, страсть, отношения. Здесь с ним общество у вас далеко как звезды. Работал. Но время работ тайных уже вышло. Здесь за рыцарем, здесь за мужчиной пришла смертушка. Ну-ка, что здесь расскажите. В ревностях. Здесь силы его уже наказывают за манипуляции. Змей, вот он. Вы от него чистились. Это была ваша звезда, семья, но сейчас звезда выходит. Холод, отдаление. В болезнях сидит. Злится. Доверяли. Он подклады вам таскал. Пьет. Соперник. Иглы, подклады. Остуда здесь между вами. Он под бесятиной. Он горит, как на вулкане. Все бесплодно. Рассорка между вами. Очень много тайн вокруг него. Мужчина. Встречи с вами хочет. Хитрый. Но вы здесь очищаетесь от этого разбитого сердца. Здесь рыцарь кубков, любовь, чувства, могли быть отношения. Здесь вот что-то такое. Сейчас мы посмотрим на этой колоде. Финансы. Да, вот он, парень. Через кладбище здесь работа велась, кладбищенская.
Удобно пристроился, яда очень много. А вы думали, что это счастье. А теперь отдыхайте от этого счастья, от этой любви, потому что это была иллюзия. Он о вас гадал, назойливый такой, был в вашем партнерстве. Здесь как трансформация сейчас, он в трансформации. Мазохизм испытывал мужчина. Именно здесь ему была нужна ваша природная энергия. Здесь еще соперница, женщина, у которой самолюбие зашкаливает, с вашей семьи. Может быть, это его сестра, мать. По миру за вами может следить в соцсетях, в интернете, по фотографиям, либо жить где-то в других городах. Мазохистка такая, через землю. А здесь она вас вампирила, здесь через землю велась, здесь могла даже ему куда-то подсыпать или давать землю кладбищенскую. Здесь вот именно через кладбище, через землю была сделана ритуалика кладбищенская. Типа заботу проявляла, сама вам мстила. Но здесь вампирша, дама, да. Благородство показывала, я такая хорошая, с дома. А на самом деле здесь двуличная особа. Здесь может быть даже мать и сын проиграться. Под маской все это было. Ваша любовь, ваша встреча. Здесь вам на интуицию, перекрывали вам интуицию, видение. Творили здесь. Здесь ангелы-хранители вас спасли. Вас и вашего ребенка. Вот вы прошли этот кармический крест с этими людьми. Вы можете быть сейчас жрицей. Наблюдение они за вами ведут. Тут очень резко их магию обнулили. Воры. Угу. Воровали все ваше. Эта женщина лезла как в треугольник в вашу страсть. Здесь по миру, сейчас где-то на расстоянии от вас, здесь пришло правосудие от высших сил. Здесь им гора препятствий. Брак, да. Здесь эта родственница ревновала вас к собственному сыну. Да, информацию, здесь нам говорят, что здесь вот именно по магии. Очень уж хотелось этой женщине одержать над вами победу. Дьяволица. Да, и мужчина здесь в иллюзиях и в страхах. Потому что здесь за хитрую магию и вот к ним пришел гроб. К ним вот и стучится в дверь вот эта смертушка. Потому что хитро играли здесь под маской. Хитренько здесь играли. А что там магия? А вы здесь очищаетесь. Да, вот она, женщина, колдушка. Стяг делала. Паучиха. А вы через церковную магию, огонь вам помогает. И вот полетели бумеранги туда. И им пришел тупик. Тупик обманом и манипуляциям из-за зависти. Здесь остуда, заморозка, холод она сделала вашим отношениям из-за мести. Это все из прошлого. Диагностику на вас проводила тайным путем, влияла на вашу ясность и на вашу интуицию, запутывала вас.
через сущности, через тайные знания. А результат что? Оплата, потому что оплачивала за ритуал. Кровница. Колдуну, мастеру, магу. А время вышло. И в ее дом, и ее ребенку. Она здесь, видите, в доме своему ребенку на голову, на ментал влияла. Вампирила его. На замок его садила. В яснознание его. И стягивала ему все через подклад. Лицемерка. Морок навела. Любовную магию здесь. Через подарок под маской. Это все. На депрессию. На тяжкий груз. На достаток. И что по итогу? Что у нас по итогу? Что у нас? Сатана. Угу. В усталости сидит под бесом и под сатаной. Да, здесь она стяг через зеркала могла делать вашей красоты молодости. В иллюзиях сидит, потому что работа ее не легла. Ну вот они, мужчина и женщина, у них разница в возрасте. Через третьих лиц сбросы, переклады родовых отработок. Воровала ваше здоровье, ресурсы, избрашивала старость и болезни. Сейчас Высший Верховный Суд к ним пришел, ускоряла события, оплачивала, получала новости. Ну, разрушительная зависимость. Здесь человек в неадекватном состоянии делал магию. А сейчас у них день сурка, ничего не получается. Здесь откат им пошел. Враг. Здесь вас Валькирия показывает, что негатив весь в доме вы очистили. Ну, не ангелы они. Здесь очень тяжесть. Вы вот знаете, как с ними встречаться, у вас как тяжесть, да? Очень тяжело. Здесь вас хранители защищают. Они о вас сплетничают. В самобичевании сидят предатели, в осознанном самообмане, потому что пришла к ним расплата. Пошли перемены. Силу воли вашу подавляли, воровали, на чакры влияли, а вы здесь все отсекли. Напомин вам делать сбросы, переклады, но вас хранители защищают. И родовая сила, а они только могут что? Откупаться бесятине. Но работа их не легла, отворот пошел. Да, вы здесь им сняли защиты и отправили бумеранг, и отфутболили это все. И отфутболили это все. Так, вот такие у нас получился первый вариант. Так, благодарю за просмотр, первый вариант. Так. Смотрим второй. Нетушка пришла, стучит в дверь врага. Недовольный. О, тут сам дьявол в башню. Здесь даже темные силы разрушили вашего врага. Вампир. Фрик укуренный. В воздержании находится. Здесь либо друг, либо подружка хочет освободиться от закрытий. Враг. Вражен. Здесь женщина, враг. Радости очень хотели. Были зависимы к вам. Здесь мужчина, вампир, и женщина. Может быть, как доверие было у вас, либо дружба. Радость перекрыта. Враг в зависимостях находится. И женщина, и мужчина.
Ну-ка, мы сейчас посмотрим. Что тут у них? Да, сила. Женщина здесь. Женщина-мать. Силы просит, молится, чтобы судьбу свою очистить. Управляет мужчиной, манипулирует им. Да, парень, мужчина. Новости от него узнает, а он в водовороте. Тоже такой упертый мужчина в ревностях здесь к нему, в завистях. Вот именно здесь какие-то, может быть, договора, сделки, дальний путь перекрылось у мужчины. Партнерство с вами перекрылось. То есть, может быть, какие-то судебные разбирательства, что-то с документами. Холод. И холод вашему партнерству и агрессия. Здесь, может, разводы проиграются. Да, здесь вот именно что-то связано с разводом, разделом имущества. В разочарованиях сидят. Исцелиться хотят. Проявляли свой талант, а сейчас в болезнях сидят. Дружелюбие проявляла, а теперь сидит в отвращениях, а мужчина в размышлениях. Очень хочет трансформироваться. Но это ваши какие-то родственники, может быть, с рода мужчины, это женщина. Развилка между вами. Переход, доход под маской, в эмоциях, в обидах. Ключи подбирают, в мечте сидят. Вот паучиха плела интриги в самобичеваниях, змея. В команде с мужчиной-отшельником, а он как шутник такой, дурачок. Признание хотела здесь. Так, здесь кошка, здесь еще ведьма. Влияла на любовь вашу, в лабиринт водила, да, искусство проявляла, обнуляла. Яд проявляла через соцсети, интернет, она к ней обращалась. В общем, здесь, походу, такая же история, что здесь мать и сын, что ли, парень и мать. Здесь, походу, второй вариант перешел. Удобно пристроились через кладбище. Да, здесь опять показывают парня, она им доминирует в доме, в самобичеваниях, сидит в эйфории. Да, это ваша семья. По соцсети, по интернету, здесь какой-то женщине обращалась. Да. Дружелюбие с какой-то женщиной здесь. Угу. Дружила, может быть, здесь как ведьмой. В самобичеваниях сидит мамашечка. Состязается с вами, самолюбие зашкаливает. Да, и здесь еще соперница ведьма. Еще здесь третья вылезла. Дружелюбие проявляла. Стресс по поводу вашей любви у одной и второй в гармонии вашей, двуличные. Здесь еще третья вылезла. В трансформации сидят, как магнитом их тянет к вам. Праведников таких, праведниц ставят, сами в сомнениях ходят, в ненавистях. А вы для них, вот видите, как наставник. Вы их умнее, сильнее, опытнее. Они вам поэтому и завидуют. Вашей работе, вашим финансам, вашему партнерству. Здесь назойливые такие. Присушку делали через травы, работали, гадали в ревностях, манипулировали здесь вашими отношениями, сглаживали ваши отношения. С этой дамочкой у вас могли быть общие интересы. Здесь какая-то соперница, может быть, подружка, сестра, там, может, любовница и мать с сыном. В общем, здесь 3 человека.
зависимости, вот эти враги, зависимости к вашей радости. Они зависимы к вашей радости. В водовороте, но об этом скрывают крысы. Шабаш, я говорю, здесь целый шабаш. Очиститься хотят через заговоры, но здесь все разваливается, все. Любовь, сердце, власть. Как они хотят иметь власть над вашим сердцем, над вашей любовью. Очень много ревности, ключи подбирают. Марионеткой вас хотят сделать, бьют вас. Но здесь силы вас защищают. И вот эти работы с их общества, они бесплодны, они жадные, они здесь... Вам идет информация, что вы от них освобождаетесь. От их подкладов, и вот летят им бумеранги. Они здесь в разочаровании по удаче, с плохим самонастроем. Вот кровница здесь, иглы таскала. Подружка в дурмане, может быть, пьет. Развилка с ней, вы отсекли общение. Здесь вас защитили ангелы. И мужчина в отшельниках в своем доме. У него здесь останавливается исцеление. Он тоже интриги плел здесь. Ему все отзеркалилось, как разбитое сердце у этого мужчины. Потому что вы это все здесь очистили. Здесь уже бумеранги хлопнули. Так, ну что, давайте посмотрим. Как бы так помешать-то. Так. Как они тут через темных подключались к вашей первой, второй чакре, стяги-перетяги делали, допустили ошибку в магии, да, это семья. Откат получили, микропривязку делали, возмездие получили, потому что и невинного наказывали. Суд, суд вершили, замедляли время на заказ, стяг внешности, но здесь пришла истина, здесь на голову влияли. Но вас спасают высшие силы, но они в сумасшествии, там их съедает болезнь. Искренности там нет. Ключи подбирали к вам. Здесь расставание с этим мужчиной произошло. Вмешательство. Мужчина здесь в страхах. Женщина это вас какая-то, может быть, сестра, либо, я не знаю, родственница, может, их, либо подружка ваша. Вас копировала, печать смерти делала здесь. И запрещают смотреть. Ну вот, смотрите, они вам делали здесь по бумерангу вот это вот печать смерти. Все им вернулось. Вот эта вся печать смерти им назад и вернулась. Сейчас мы посмотрим. Да, они тут вас запутывали на вашу ясность, на вашу интуицию. Тайным путем здесь гадали, жертвы вас делали. Но здесь пришло правосудие уже. Уже ушло в прошлое их месть. Это любовь, заморозка отношений. Вот интриги плели, стяги через колдунью. Играли здесь. На ментал влияла эта женщина своему ребенку в доме. Здесь развилка у вас с ними, с их перекладами. У них полный крах, у вас защита. Вот эти привязки вы отсекли, высшие силы вам помогли. Они сидят в заточении. Вы через церковную магию от этой зависти, от этого обмана, от этих ритуалов оплаченных, вы освободились. Результат вот их знания через мертвую воду, под маской, через подарки, через любовную магию, через мороки, вот эти лицемеры, вы здесь через вольты, эта дамочка делала, здесь высшие силы, но и ляжет как зависимостью, вот это зелье погостное, расплата вот после чистки, здесь
этим сплетникам вы сердечную чакру себе прочистили, и всем им пошел бумеранг. Они в тупиках будут сидеть, в эмоциях, возрождения здесь. И, смотрите, хочет через ведьму амулеты, защиты, достатка. Но это будет как тяжелый груз. Это подружайка, кстати, может быть ведьма. Кровники, могут они там все быть кровники. Колдунья, колдун, колдунья, мастер, маг. Вот это вот время этих вампиров вышло. Вы замки сняли. Канал стягов обрубили. Подклады сняли. Здесь, как знаете, как все шарахнуло назад. Здесь как все шарахнуло им назад. Сейчас я вот на это еще посмотрю. Да, здесь третье лицо, вражина в башне. Ну вот смерть. Вот к ней пришло смерть. И вот этим родственникам со стороны здесь мужчины, который с ним было отношения, он как ребенок ей. У них гора препятствий, жадные, в иллюзиях. Здесь думали, что будет постоянство, любовь тайным путем. Влияли, воровали все. А теперь вот этот крест вернется к ним от высших сил. Вот этим дьяволом. Потому что здесь дьявольские работы делали. Здесь хранители и силы вас защищают. Здесь мужчина в страхах хотел победы через магию. У них энергия уходит за их игры, подарком вот этим оборотням хитрым. Идет гроб за магию. Да, у вас с этим мужчиной было отношение. Он где-то сейчас по миру. Может быть, здесь далеко живете, на расстоянии. Здесь пришло правосудие. Сидит в печалях, потому что здесь манипуляторы. Вы от них освободились. У вас от этих манипуляторов идет освобождение. Да, где-то вот по миру. Вот была страсть. Здесь очень столько много магии. Прямо очень много. Еще и причем от целого шабаша. Причем здесь не один человек на вас. Но здесь вот всем этим дьявольским они уже недовольны. Идет вот башня. Дьявольским их нападкам. Вот такой вот у нас получился второй вариант. Смотрим третий. Здравствуйте. Нетушка пришла к врагу в дом и стучит. И стучит двери, да? Ну, открывай. Борьба здесь у вас была. Ну, и причем здесь с целым опять шабашем. Здесь хотели над вами победы. Очень много эмоций. Ребенок показывают. Здесь какая-то блудливая змея, которая проявляла дружбу. Хотела все по ноткам. У нее есть ребенок. Может быть, сын. Вот они, крысы. Да, здесь императрица. Она его, может быть, мать. Тут, походу, опять. Императрица-отшельница. Тут жрец. Тут что-то жрец уже на защиту-то встал. Так, что у нас здесь? Ну-ка, расскажите. Здесь, походу, все три варианта пришли. Отшельник обучается, сделки проводит, чтобы добиться карьеры, успеха и лестницы. Здесь мужчина денег и удачи хочет.
Да, здесь у вас с ним были отношения, здесь он в команде с кем-то еще. У вас, знаете, отношения резко скосились. Дьявол. Угу. Могли уехать. Обида у вас на него. Он в самобичеваниях. Плел сети, в нищете сидит. В кандалах. Ключи подбирает, чтобы освободиться в эмоциях. Ну, очень много что скрывает. Здесь у вас как ясность уже пришла. Он вас бил по самому, знаете как, бил вас по всему вашему лучшему, по вашей семье бил. Получал новости. Открывал ящик Пандоры. А теперь у него гора препятствий. Так, а покажите нам эту императрицу. А про вот эту императрицу расскажите. А это вампир. Да, вот она, курица. Бегает здесь. Что-то может здесь. Господи. Может, она что-то транслирует, выкладывает, социум, люди. Либо в обществе здесь вас обсуждает. Здесь ангелы-хранители. Может, она предсказатель какой. Кинжал в спину вам здесь. В зависимостях сидит, в размышлениях сидит. С израненным сердцем. Управлять всеми хочет. Здесь, как знаете, прячется за защитами эгоистков. В бездействии сидит ведьма, да, ведьма. В отвращении. Силу проявляла гиена. А сидит в ограничениях. Здесь уже как все перемололось. Ее стратегии в сторону вас, да, вот вы муза, тайные знания. Она как, прости господи, что? Ревнует вас к мужчине. Упертая. В водовороте. Здесь мужчина еще пытается парнем манипулировать. А вот к ним и смертушка пришла. Здесь противоположность темного и светлого. Такой себя монашкой прям ставила. Прям что вы, я такая святая. Так. Ну тут мать и сын. Тут мать и сын. Что еще нам про нее расскажут? Высшие силы. Свечи жгет, очищает свою любовь. В зависти, в замках. А вот тут есть, смотрите-ка, замок и гроб. А здесь гроб ее любви. Ну вот за ней пришла смертушка. Вот она, черная кошка, тайно скрывает мужчина. Здесь, смотрите, на мужчину крутила вольт. Через святую воду здесь работала. Предупреждение прилетало. В страхах, в злобе сидит. Сделку с темными тут совершала. На перекрестке ходила. Наблюдала здесь за вами. А тут в водовороте она. А ей как проклятием прилетит смерть. Вот она, жаба. Может быть, такая, знаете, полная. Полноватая такая. Ждет, сидит, сплетни распускает. И мужчине ее здесь неудачи. Она его пытается чистить. Желание исполнить хочет.
Но здесь ее не слышат ни род, ни высшие силы. Ящик Пандоры открыла через крадник. Она вдова. Она подарков хочет, а подарки у этой соперницы вдовы разрушаются. Ее сущие привидения жрут. Она хочет удачи, в обществе тут работу совершает. Я говорю, здесь может быть какая-то в обществе ведьма. Ангелов-хранителей просит, сидит в одиночестве. Высшие силы просит, магичит. Ну, это для нее как комарочка. Она, тут у нее голова кипит уже. Здесь по поводу любви ее бьет, по сексуальной чакре. Первая, вторая. Зелье варит, не знает, что делать. Тут силы просит, привороты делала, чтобы исцелиться. А здесь на убыль луны, вот ей кладбище и прилетит этой крысы хитрой. Встреча, да, встреча с удачей. Нет, она в зависимости. Здесь и мужчина ее в доме, и она. Потому что получает бумеранги за подклады. Шабаш здесь был. Шабаш. Заговоры читали. Здесь всему этому развал. Вы тут исцеляетесь, отсекаете их, у вас развилка с этими, да? Может быть, здесь доверие. Ну, тут у кого-то именно подружка, может быть, да? И кровник, и ее кровник, мужчина. Вы от них освобождаете. Вам придет новость об этих жадных. Либо это мать с сыном в ревностях. У них все бесплодно. Они потом скрывают. Тут вас хотели на якорь посадить по вашей сердечной чакре. Вот она, княгиня. Вот ей крест. Крест и все. И меняется судьба. Власти хотела, ездила, тут ритуалила, откупы возила. А ей остуда. Все, и у нее все заморозится, и расставание с ее вообще властью. Она расстанется с этой властью. У нее заберут власть. Ей больше не дадут тут всеми управлять. Потому что здесь манипуляторша. Еще что по этой колоде хочу посмотреть. Глазливая. Вот их партнерство, вот мужчина. Общие интересы у вас были, страсть, любовь. Она им манипулирует, в ревностях, гадает из-за зависти. Финансам. Да, вы могли здесь быть, знаете как, дружить, общаться, быть как наставником, помогать. В общем, здесь вы мудрый человек, мудрая женщина. Общение. Мужчина ее, вот либо сын, работяга здесь. Она в эйфории в своем доме. Вот кладбище, пожалуйста. В ее дом идет кладбище. Привязки вы все обрубили. Тут она сидит в отвращениях, самобичеваниях. О том, что вот вы красивая, у вас подарки. А она, прости господи, в обществе про вас тут присушку вам делала назойливая по миру здесь. Вот ей была нужна ваша природность. Она тайно наводила скуку на вашу, здесь на вашу работу, на вашу семью. Это все из прошлого. В ожиданиях сидит, в сомнениях сидит, в одиночестве сидит. Конфликт между вами. Может быть, даже знаете, как были у вас общения, компании, посиделки. Она мстит вам. Доминировать мужчиной здесь пытается, в ненависти к вам. А праведницу строит, а на самом деле здесь демон в юбке. У вас не рассорка. Магнетизм здесь испытывала, но здесь остуда у этой женщины. Заморозка
Она состязается, сидит в рутине, в шрамах, в стрессах по поводу любви. Соперница. Любим только себя и магнетизм испытываем. Я говорю, здесь у кого-то именно проиграется как подруга, у нее есть либо сын, либо партнер младший, либо здесь мать с сыном, императрица. Мать и сын у кого-то проиграется. И вы могли с этим сыном, у вас могла быть семья. Что по итогу? А ее крутят бесы. Вот эти бесовские все работы не легли. Ни откупу бесам, ничего, потому что тут бумеранг хлопнул. Она хотела именно заморозить, что вам передано по роду. Соперница. Не судьба у нее все футболится. Кармический должок она заработала. Она в самобичевании сидит. Подмен веры тут. Может быть, другой веры. Здесь у вас планетарная, смотрите, защита. Вы восстанавливаетесь после чистки. Она здесь у нее именно что-то здесь она судьбу хотела поменять с покойником. Могла здесь неупокойного на вас бросить. Ну вот через бесячину. Враг. Сброс веса своего, переклады, сбросы переклады. Но вас защищает хранитель. Она представляла вас, вот вы, Валькирия, и делала на вас отвод отката, чтобы не ей летело, а вам назад летело. Да, весь негатив в доме. Ее летел вам. В общем, она не ангел. Порчу через стихии делала. У нее ничего не получается. У нее тяжесть в душе. У нее день сурка. Она в разрушительной зависимости. Ну, неадекват. У кого-то здесь именно бывший партнер и его, может быть, мать. Вы уже расставили границы и освободились от этого. Да, у них закрытые дороги. Они там все ссорятся, вы находите выход, они злятся все. Они в родовой кармической отработке. Через бинарные каналы подключались, воздействовали на голову, зомбировали. Именно у кого-то здесь отношения. Через мертвую воду, землю она здесь работала. А вы тут одержали победу над этой старухой. И вас спасают высшие силы. Здесь всему отворот пошел. Снятие защит у нее здесь. И истина здесь пришла, и расплата. Она в сумасшествии, она под маской. Отказ от всей работы. Она сидит в осознанном самообмане. Подчинять вас пыталась по-темному и продала душу темным. Но вы через светлую магию здесь очистились. Она вас, когда вы спали, она вас в зеркала закрывала. Да, предательство. Ошейники, рабские кресты, охрана на работу, а вы это все сняли. Осознанно она делала. Осознанно. В иллюзиях сидит кармический палач. Блокировка чистки. В общем, она одержимая. Она за вами наблюдает. И здесь либо сын ее, бабник. Здесь он тоже там в неадеквате сидит. Так, еще давайте вот это вот возьмем. Дороги у них тут перекрываются в доме. Далека любовь, страхов. Вы нашли выход от этих оборотней. Вам дают подарки, победу. А здесь вот эта вражина через темных вестников получала новости. Но здесь создатели говорят, что она здесь была зависима к радости собственного здесь либо мужа, либо мужчины, либо сына. Но тут силы и ангелы-хранители, все ее дьявольские работы, ее творчество, здесь уже высшее все.
Здесь вот она получит вот этот крест назад, эту смертушку, за воровство. То, что вы здесь были нежны, время вышло. Вот этой любви, отношениям. Здесь за магию ей идет гроб хитрой этой лиси. Она попадет в клетку, а у мужчины заберут власть за его игры с вами. У него будут препятствия. Да, вот он, ребенок. Совесть. Угу. Совести там нет. Он хотел здесь богатство, а попал на страшный суд. Вот такие у меня получились. Ой, извиняюсь. 3 варианта. Благодарю за просмотр. Пишите ваши истории, комментарии, подписывайтесь, не забывайте, ставьте лайки. С вами была Любовь, увидимся.